Ветер жизни иногда свиреп, ломая наши души, будто бы травиночки на поле прогибая, а порою так свистит и вьюжит чьи-то жизни, словно щепочки ломая. Но ветра в природе для земли полезны, все премудро здесь задумано Творцом, так же, что испытания и человеку посылают. Там, на небе, будут обязательно увенчаны венцом. Если устоишь ты против бури, шквала ветра жизненных скорбей, чем смелее ты, тем ветер бьет в лицо сильней. Только помнить нужно каждому, кто всю жизнь не мог. Ветром управляет только тот, кто создал нас и все вокруг, и это Бог. Если в вашей жизни часто шквал и ветер, значит, вас избрал Господь, отметил. Каждый должен быть испытан, прежде чем познает тишину. В светлый град дорога только через шторм и тьму.